Здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Да, да. Мгм. Мгм. Так, гремит, стучит, на пороге стоит. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 406 93 98. Пишите, пожалуйста, мне в WhatsApp, мои дорогие. Также у меня есть различные ритуалы, на них сейчас есть скидочка. Обращайтесь, есть чистка плюс защита, есть ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Далее есть ритуал на привлечение мужчины в вашу жизнь, вашего судьбоносного мужчины. Придет ваш мужчина по судьбе. Я работаю с высшими энергиями, это не приворот, так что обращайтесь. Далее есть ритуал на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют. Я их вам балансирую и поднимаю. Далее есть ритуал на исцеление от какого-либо заболевания на клеточном, на энергетическом уровне. Ритуал для взрослых, там нужны практики, там нужна уже осознанность. И ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности, если вы работаете в торговле, в бизнесе, в сфере услуг. Да, вот такой тоже ритуал имеется. Сейчас еще у меня есть консультация, как стать магом и творцом своей реальности, своей жизни, как притягивать в свою жизнь все желаемое. Далее, заходите на телеграм-канал, в описании под видео, там нажимайте на еще, там будут ссылочки на 2 моих телеграм-канала, я туда скидываю тоже небольшие расклады, мало ли что с ютубом, чтобы мы не потерялись. И в первом закрепленном комментарии будет мой номер телефона, пишите, не звоните, мои дорогие. Ну что, давайте уже начнем. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает, да? Давайте, гремит. Стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Угу. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Давайте смотрите, что у вас гремит, мои дорогие. Император. Ну, император это он что только гремит. Да, ну, говорят, должно быть доверие. Доверьтесь ему. Вы будете не доверять этому мужчине. Мужчина какой-то идет в вашу жизнь. Ну, войдет только. Это гремит еще только. Некий император войдет в вашу жизнь. Мужчина прошел много в жизни чего по этой карте, могу сказать. Мужчина, скорее всего, за кого-то несет ответственность, за что-то, за кого-то. По императору это мужчина очень ответственный. Конечно, могут быть военные, это люди, императоры. Здесь также мужчина прошел, возможно, какие-то военные, где-то участвовал в военных действиях, здесь про это может быть, что-то с горами может быть связано. Также мужчина интересуется эзотерикой, астрологией, не знаю, гороскопы, может, слушает. Да, это его тоже интересует мужчину. Мужчина может быть немножечко сединой. Да, у мужчины есть волосы на голове точно. Не лысый, не лысый, да. Далее, что здесь еще можно сказать про этого мужчину? Мужчина стабильный, мужчина любит животных, собак, котов, кошек. Да, простите. Здесь, знаете, мужчина прошел многое в жизни. У него много чего было, сложности какие-то в жизни были, которые он смог преодолеть.
знаете, что придет этот мужчина, когда вы уже будете очень такая ресурсная женщина. Если вы еще не в таком состоянии, то значит ожидайте. Вы почему-то доверять ему не будете. Но говорят, нужно довериться этому мужчине. Да, доверие должно быть здесь об этом. Мужчина идет стабильный по якорю, во-первых. Ну, по якорю этот мужчина идет, ну, не говорится второго навсегда, но этот мужчина идет по якорю надолго. Надолго. Ну, все, заякорится он, мужчина, у вас здесь, видите? Да, придет к вам и заякорится. Хрен выгоните. Девочки. Да, здесь про это говорится. Но говорят, надо ему довериться. Вы почему-то будете не доверять. Может быть, у вас в прошлом были какие-то отношения, где вы уже потеряли доверие к мужскому полу, да, и вы уже доверять не будете. Говорят, доверьтесь, не переживайте. Здесь видите, какая карта? Доверие. Кто летает во сне? Я летаю до сих пор. Вот я также летаю во сне, девчонки. Прямо вижу. Над землею я летаю. Угу. И вот здесь про это говорят, доверяйте. А вы, говорит, не будете доверять. А почему вы не будете доверять? Мужчина идет для пары, говорят, да. Ну, вы переживать будете. Почему? Самонакрутка какая-то, понимаете? Это идет из детства у вас что-то. Да. Угу. Что-то связано с детством у вас. Какие-то уроки у вас, может быть, были в детстве. Возможно, что-то произошло у вас в детстве. Понимаете, эти страхи из детства, неуверенность, может быть, недоверие к мужчинам. Может быть, в детстве что-то произошло. Может быть, кто-то вас в детстве обидел, и после этого вы перестали доверять мужчинам, да, вот. Как-то страх у вас мужчин. Есть страх мужчин у вас здесь, понимаете? Но говорят, вы сможете его проработать. Вы сможете его проработать и впустите в свою жизнь этого мужчину. Есть у вас некий какой-то страх здесь мужчин. И это связано с детством, к сожалению. Из-за этого вы боитесь доверять. Вот здесь вот, понимаете? Вот двойка кубков и раз и страх. Страх, доверие, вот так вот в отношения входить легко, да, уже не доверяете. Но говорят, ваша душа очень такая доверчивая, да, также, если уж не с детством связана, у кого-то не обязательно, что с детством, но у кого-то прямо вот именно из детства идет что-то. И идет недоверие после этого к мужчинам. Может быть, отец был строгий, да, ну мало ли что там, может быть, не сложились отношения, там в семье что-то было, и вы после этого не доверяете мужчинам, думаете, что могут вас предать, обидеть или еще что-то. Вот здесь может за это, а может быть, просто ваша душа очень такая, знаете, наивная, детская, такая доверчивая, когда-то, может, доверились, и вас очень сильно так скажем, вашу душу поранили. Да, говорят, вы преодолеете это. Да, вы преодолеете, высшая сила вам поможет, говорят. Да, высшая сила вам поможет все это преодолеть. Это у вас гремит, мои дорогие. Так, что у вас стучит? Мужчина стучится в вашу жизнь, понимаете? Да как-то резко войдет. У кого-то в дороге как-то это может произойти, понимаете? Как-то еще развилки, молния. Возможно, будут молнии сверкать, когда дождь, молнии, гроза, вот это все, да, может произойти. Вы такая в отшельнике сидите себе, сидите спокойно, да, медитируете, может быть, да, наслаждаетесь каким-то своим одиночеством. Вы даже, ну, здесь вам хорошо, вы здесь релакс получаете. Вам не надо никого, такое впечатление. Здесь женщина самодостаточная по девятке пентаклей. Вас род оберегает. Вы здесь, может быть, у кто-то Регина рода. Здесь именно про это говорится. Женщина, которая подняла свой род, понимаете? И вы уже здесь
Может быть, женщины в вашем роду также много было боли по женской линии в роду, понимаете? И после этого вы здесь, ну, как-то у вас это заложилось в болевом теле, тоже недоверие к мужчинам. Но вы не сидели в одиночестве и не жалели себя, вот я такая вся несчастная, вся такая недоверчивая, да, вы нет, вы женщина такая самодостаточная, спокойная. Ну, нет, значит, нет. Интересно, здесь еще кошка у вас на плечах висит, видите? Котейка, вот, видите, кошка. У вас в волосах красные нити. Здесь их не сильно видать, но есть здесь, не видать их, да? Видите, красные нити в волосах. Это говорит о том, что предки рода через вашу ДНК-структуру вам тоже какие-то знания давали, да, вы чувствовали, что читать, да, что слушать, так скажем, да, чтобы себя как-то просвещать. Здесь про это говорится. Это все идет из того, из недоверие к мужчинам, вы только на себя всегда рассчитывали и понимали, что мужчина может в любой момент предать вас, подставить. И вы, конечно же, здесь всегда рассчитываете только на себя. Но говорят все равно, во что бы это ни стало, ну, гремит мужчина, ну гремит какой-то император. А вы очень сильная женщина, вам только император нужен, который сможет, ну, с такой женщиной, самодостаточной, независимой женщиной, быть рядом. С такой женщиной какой-то слабый мужчина не выдержит. Но он низкие вибрации у него, он только либо будет вас опускать на низкие вибрации, да, на тяжелые вот эти, либо просто, ну, испариться из вашей жизни, понимаете? Да, так, гремит, стучит у вас здесь опять мужчина стучит. Я говорю, стучит мужчина. Я что сделаю? Вот вы такая отшельница, да, здесь женщина. Очень вы мудрая. Здесь сова изображена. И эта мудрость ваша многовековая. Здесь деревья стоят, которые уже не один десяток лет. И воплощение у вас здесь тоже, на этой планете, возможно, не одно уже воплощение. Вы уже здесь давно. И вы познали некую мудрость здесь. Вас земля оберегает, и вы в балансе с собой здесь, понимаете? Вы очень мудрые, и вам одной хорошо здесь, понимаете, в чем суть? Но мужчина все равно потревожит ваше одиночество, да, так скажем, войдет в вашу жизнь мужчина, как бы вы тут не прятались. Две карты, подтверждающие, вот, рыцарь и всадник, да, это, ну, одно и то же, на коне, на машине. Возможно, ну, у всех разные могут быть, но темного оттенка машина может быть, да. Что по нему можно сказать? Мужчина идет с чувствами, мужчина идет с любовью в вашу жизнь, понимаете? Я не вижу, чтобы вы тут от него закрывались как-то сильно. Хотя вот здесь есть недоверие к мужчинам. Но я не вижу, чтобы вы страдали, что вы тут одиночка, да, такая. Нет, здесь такого я не вижу. Но будет стучаться в вашу жизнь какой-то мужчина. И это будет так неожиданно для вас. Вы даже будете не ожидать. По карте молния это очень неожиданно будет. Вы не будете даже ожидать, не предугадаете, так скажем, да, даже не почувствуете. И в вашу жизнь ворвется вот такой мужчина. Вы будете как бы на развилке, что делать, как быть-то, вы растеряетесь и не будете знать, куда мне с ним или все-таки оставаться в одиночестве, в отшельничестве, потому что вам это отшельничество, оно не гнетет вас, вам хорошо. Понимаете? И вот здесь вы будете вот выбирать, нужно вам еще раз или не нужно. Вот как-то так здесь. Гремит, стучит, на пороге стоит. Вот что из потока идет.
На пороге стоит то, что какой-то все-таки опять друг в вашу жизнь идет, через какой-то праздник идет. Ох, тут будут про вас много говорить сплетен, мои хорошие, очень много. Пятерка жезлов, карта, да причем женщин очень много будут обсуждать вас, обсуждать, про вас говорить, а вы будете здесь, у вас какое-то есть знание закрытое, интересное, как исполнять свои желания. А вот у меня вот есть вот эта вот консультация, да, там вот сила исполнения желаний, как исполнять, вот как магом и творцом быть, вот там вот именно про это, как притягивать в свою жизнь все желаемое, как исполнять. Может быть, вы закажете вот это у меня консультацию, да. И здесь женщина исполняет как бы свои желания, но это в тайне, все, книга закрытая, она обычно, она особо об этом сильно никому не распространяется, спокойно исполняет свои желания и исполняет. Вот. Также, да, и знаете, здесь на пороге стоит какой-то мужчина, будет какой-то праздник, карта празднование, празднование. И вот в этот праздник в некий, я не знаю, какой у нас праздник сейчас скоро будет, может скоро, ну это уже на пороге у вас. Некий, некий друг ворвется в вашу жизнь. Может быть, это и женщина, не обязательно, что мужчина. Но по собаке здесь больше как мужчина, но может быть и женщины. Какой-то праздник, может быть, с кем-то встретитесь, встреча будет, будете отмечать, веселиться здесь такие счастливые. Также может быть здесь дождь, будет дождливая погода, но вам будет очень весело и хорошо. Но также это может быть и какой-то мужчина, на какой-то праздник проявится в вашей жизни собака, как собака, предан. Кстати, этот мужчина вам очень будет, да. Вот. Это у вас на пороге стоит, дверь открывает. Почему тут подавление? Это я не пойму. Смотрите, дверь, во-первых, открывает у вас по справедливости, по правосудию, новые энергии входят в вашу жизнь в виде денег, в виде славы, в виде исполнения каких-то ваших желаний, в виде эмоций, положительных чувств, потому что карта рыбы – это и деньги, и хорошие эмоции. Здесь тунец плавает, такой шикардосный тунец, прямо. Не знаю, что он так всем нравится, и мне он не нравится, тунец. Какое-то мясо и мясо, как будто говядину ешь нафиг. Нет, мне не нравится тунец. И здесь я как-то больше форель люблю. Здесь, ну или семгу, да, тунец мне не очень нравится. Вот здесь говорят, в вашу жизнь, во-первых, идут деньги. Исполняется ваше желание, какие-то идут деньги, причем очень большие деньги по тунцу, понимаете? Возможно, даже у вас будет путешествие после этого, понимаете? Ну, у вас тут денег очень много, о которых не каждый знает, да, они там на глубине у вас эти деньги, видите? На глубине, и вы поехали путешествовать. У вас на пороге стоит, может быть, вы куда-то поедете отдыхать, путешествовать, карта звезды, туда, куда хотите. Также исполнение вашего желания, здесь по карте звезда, звезды. Далее, здесь это, говорит, по справедливости вам заслужили. Паж жезлов, вы будете, может быть, это тоже что-то, поиск чего-то, поиск, куда поехать отдыхать, да, где отдохнуть, да, будете смотреть, да, от какого турагентства поехать, может быть, да, на отдых. Здесь про это также говорится. Будете вот именно про этим заниматься. Это уже... Так, что гремит, стучит на порог, если дверь открывает. Да, дверь открывает. Вот здесь карта подавления мне, вот почему-то она не нравится. Здесь подавление. Вообще, эта карта, не пойми, кто где здесь кого что подавляет. Вот.
Не надо подавлять, если у вас есть какая-то непроработанная ярость или еще что-то, надо это все выплеснуть и в душе, в глубине, ничего это держать не надо. Понятно? Оно будет отравлять вашу жизнь и вас самих. Не подавляйте свои эмоции. Если есть какие-то негативные эмоции, вы их выплесните уже и живите спокойно, потому что подавленная эмоция какая-то, она разрушает только вас, никого больше, только лишь вас, говорят. Понятно? Здесь, ну, также может быть, это как бы вы будете скрывать то, что вы желаете и куда вы поедете. Также, да. Захочется, может быть, кому-то поделиться, рассказать, но говорят, может быть, даже карты, что не стоит то тоже об этом сильно кому-то рассказывать. О том, что у вас есть деньги, о том, что вы куда-то поехали отдыхать, вот это вот понятно, да? Лишних, пусть меньше знают, крепче спят, да? Крепче спят. И на порог вступает, у вас здесь на порог вступает, ух ты, карта Творец. Ну, вы становитесь магом и творцом своей реальности. И вы научитесь привлекать в свою жизнь все желаемое. Да, карта Тройка жезлов. Вы как заглянете в будущее здесь по Тройке жезлов, да, и в вашу жизнь будет входить стабильность, деньги, дом, квартиры, что пожелаете здесь, понимаете, замки, может быть, я не знаю. И здесь говорится о том, что вы научитесь по карте сердца, потому что это все идет от сердца, когда правильные эмоции, правильные желания, которые идут от сердца. Да, ну вы здесь будете собирать урожай, карта косы, и вы стали творцом своей реальности, карта Творец, видите? Это Творец написано здесь, просто отсвечивает здесь, ну, перевернуто. И здесь вы урожай какой-то соберете, и нехилый, я могу вам так сказать. Здесь по косе посмотрите, сколько серпов, сколько всего-всего вы тут насобираете урожая. Да, здесь неплохо у вас идет стабильность, и вы научитесь быть творцом своей реальности. Это у вас уже вот уже на порог вступает. Вы научитесь быть творцом своей реальности, мои хорошие, притягивать в свою жизнь все желаемое. Здесь про это говорится, понимаете? А ведь вообще, я вам секрет скажу, от души, когда вы благодарите за то, что у вас уже сейчас есть, и также за то, что у вас будет, да, или надо всегда за то, что есть. Как будто это уже есть. Все равно благодарите, как будто это уже есть, и это придет в вашу жизнь. Вот так. И эта благодарность должна идти не от ума, а от души и от сердца. Прямо вот так. И тогда в вашу жизнь это будет все входить. Знайте об этом. По-другому не получится. Если только от ума обманывать ум, говорить, что вот у меня есть там машина какая-нибудь крутая, там, или дом где-нибудь на Мальдивах, да, от ума проговаривать эти аффирмации, визуализации, от одного ума это не придет. Должна быть эмоция, должно быть состояние, должно быть от сердца идти это. Да, этого нет, сложно вот это состояние в себе проделать это состояние, как будто это уже есть, да, дом на Мальдивах, допустим, да, ну сложно, не каждый это сможет, вот это состояние, и его надо поддерживать как, ну, достаточно долгое время, это состояние, как будто это есть, понимаете, от сердца, что у вас это есть, тогда это будет, тогда это можно исполнить, тогда вы станете творцом. Ну, не каждому дано так держать это состояние достаточно долгое время. Но вот так люди становятся творцами и притягивают в свою жизнь все желаемое. Именно притягивают, не зарабатывают тяжелым трудом. Ничего такого не делают. Я вам расскажу случай, мужчины тоже. Вообще все потерял в жизни. Ну и вот наткнулся там на, не помню на кого, ну пусть, ну, много кто уже об этом говорит. Джо Диспенса, Невил Годдер, там многие, да, об этом говорят, как все это притягивать, как это все можно притянуть в свою жизнь. И мужчина тоже тут вроде как уже, ну все потерял, ничего не было. И нашел книжку и читает. И вот тоже начал как бы это все визуализировать, представлять и прямо желать от сердца, как положено.
И вот ему какой-то знакомый, он на него что-то работал, снимал, там что-то делал, в общем, да, как-то помогал ему, уже просто он его нанял, да, работником. Ну и такой говорит: слушай, у меня есть дом на Мальдивах, но я туда редко езжу, ты можешь там жить, ну, постоянно, круглогодично, просто поддерживать дом, там все будет, еда и все, и я тебе платить буду. И вот эта его мечта так сбылась, понимаете? Ну, не сказать, чтобы это его дом был, но там жил, ну, в общем, жил. Дом на Мальдивах, еда, еще и платили ему денежки за это, понимаете? Ну, как бы, чтобы в порядке все было, чтобы никто его там не ограбил, этот дом, ну, не разорил, да, так скажем. Вот так сбылась мечта, да, как бы. У всех по-разному, ну, сбываются мечты, но сбываются. Ладно, это у вас уже на порог вступает, мои дорогие. Давайте посмотрим, что вам еще Вселенная хочет сказать. Высшая сила, ангелы, хранители и предки вашего рода. Так, звездные предки, забытая мудрость. Загляните глубже, мои дорогие. Ну, это через медитацию можно заглянуть и многое что оттуда подчерпнуть. Высшая сила говорит вам: доверяй. Когда есть доверие, проблемы решаются сами собой. Ангелы-хранители говорят вам: избавься от чувства вины. Радость – это самое мощное и возвышенное чувство, в то время как вина – самое низшее и ущербное. Отдай нам свое чувство вины, и мы обратим его в радость. И предки рода говорят вам: улыбайся. Каждый раз, когда ты улыбаешься и чувствуешь себя счастливым, ты исполняешь волю Господа. Вот такой сегодня у нас получился раскладик, мои дорогие. Я вас благодарю за все лайки, за все комментарии, за помощь на развитие моего канала. Пусть вам в миллион раз больше вернется. Ну и, конечно, взаимной вам любви. На этом все. До свидания.